Всем привет! Добрались мы до другого сарая. Поразбирали там перегородки, все убрали. Там что, мусор был, выгребли, вывезли. В общем, вот так вот выглядит. Вот такой вот дрявый он. 7 рядов менять надо. Вот эти 7 рядов, они березовые, они сгнили. Вот это сосна, она живая. И в общем надо вот это все поменять в круг. Сейчас выдергиваем пол выдернем. Опять дрова, распилим его. Все это распилим. Сходим к Артему. У Артема попросим 2 донкрата, которые он дом подымал. И будем тоже тут поддонкрачивать, вытаскивать вот это старье. И вот эти, которые мы сарай разобрали. Тут был. Тут брус хороший. Верхние ряды. Мы будем вкладывать его. Ну как-то так. Ну все, разбираем сейчас пол. Ну все, разобрал весь пол. Вот остались 2 лаги. Я их на месте тут распилю и выкину. Вот тоже куча. Вот такая. Это лаги тут, всякая ерунда. А сами доски, пол, вот они. Я их сюда перетаскал вчера и распилю. Вот такая куча опять получилась. Так, там надо нам опять вычищать. Тут сантиметров 15 надо вот это все выгребать отсюда и вывозить. Одну телегу я уже нагрузил с полом, когда был. Этот весь мусор я сгрузил и вывез. Сейчас вот это надо сгребать и все. И начнем мы вырезать, донкраты вставлять и подымать. Сейчас здесь раскидал, рассувал все по углам. Поубирал, чтобы сюда на тракторе можно было заезжать к тому сараю, чтобы оттуда землю выгребать. Полы сорвали. Сейчас вот эту землю на 15 сантиметров слой убирать. Что творится. Вот тут телег, наверное, 6, наверное, будет 7 вывести. А здесь теперь места много стало. Вся моя техника войдет вместе с приорой. Вот этот брус уберется. Вообще место нормально будет тут. Проводку надо переделать, укоротить провода все, тут подвязать их, чтобы нормально все было. Вот его будем менять.
Масло так-то грязное. Сейчас зальем, навье будет. Маленько плеснуть, чтобы грязь это выбежала побольше. Так вот. Все сбежало. Сейчас ставим пробку. Все, полно. Литр входит спокойно. Все. Это затянули. Это затянули. Все, можно в бой. Так, бензин посмотрим. Бензин у нас есть. Все, убираем и едем. Первую телегу накидал. Вот столько только вычистил.
Итак, скоро будем поднимать сарай, менять нижние ряды. А у нас Донкрат пятитонник один есть, но он бежал. Первый шток он бежал, второй шток целый. Он не пропускал ничего. Вот первый бежал. Вот резиновое колечко мы подобрали. Тут у меня вот были. Вот кольцо подобрали. Мы его сейчас заменим. Думаю, бежать не будет. И вот сюда тоже колечки есть. Вот. Мы заменим. Думаю, бежать ничего не будет. И вот на эту, на помпочку тоже мы поменяем. Вот колечко, вот это резиновое. Сюда вставим. Вот все. Думаю, у нас ничего бежать не будет. Так, вот это колечко. Вот это маловато, маленькое. Так. Так, вот я снял кольцо. Вот это кольцо здесь стояло. По размеру, по диаметру. Такое же, как я нашел у себя. Это отдельно. Здесь протираем. И ставим. Так, вот. Она, вот это резиновое кольцо, оно уже как бы шире вот это пластмассового. А вот эта старая стояла, она уже вровень с пластмассовым был. Сейчас меняем на помпочке. Вот здесь подобрали мы вот это резиновое кольцо. Сейчас заменим. Тоже она как бы уже квадратная стала. Куда-то улетела, вот она. Точно такое же. Все, ставим его тоже. Маленько великовато. Надо другое какое-то. Вот она, квадратная, видно. Так, нашли другое колечко. Вот оно. Поменьше. Сейчас его напялим. О. Так, масло надо. Два кольца поменяли, подобрали. Так, аккуратно. Надо его вставить. Колечки новые. Туго заходят те. О. Все, будет работать. На вид-то он не такой уж и старый. Валялся больше. Это мне подогнали.
Так, теперь вот в этой крышке тоже тут кольцо резиновое есть. Надо его тоже поменять. Вот она. Не знаю, вот это подойдет, не подойдет. Так, надо подобрать колечко теперь. Так, этот шток внутри бензином промыли. Сейчас мы их собираем. Этот сюда. Этот сюда. Кольца поменяли. Никакого кольца нету, просто закручивается. Уже на месте все затянем. Так, кольцо сюда ставим. Вот отсюда бежало масло. Угу, неправильно собрал. Так, вот это откручиваем обратно. И вставляем, мажем. И одеваем. Вот так. Угу. Теперь вот эту гаечку сюда. И все, начинаем собирать.
Да что ты кружишься? Че ты катаешься? Здорово. Здорово. Надо кресло забрать. О, Васька ходил. Кто? Васька. Тот-то может. Следы кошачьи. Опа, курит. Так, резинка стоит, там поставили. Эту вставляем. Ключа-то большого нету. Такого. Зараза. Ну все, собрали. Сейчас надо испытать его, что-то поднять. Так, первый шток вышел, сейчас второй пошел. Сейчас посмотрим, бежать будет, нет. Масла маловато. Надо добавить масла. Угу. Сейчас добавим масло.
Так, добавили масло. Поднимаем. Блин, сейчас сорвется еще. Все, на 2 штока вышли, все сухо, нигде ничего не бежит. Тут помпочка, это тоже все сухо, все четко, снизу тоже нигде ничего не бежит. Все, домкрат у нас готовы, сарай поднимать. Больше ничего не нашел, как вот этот прицеп поднять с навозом груженым. Все поднимает нормально, в общем. Осталось дочистить тут чуть-чуть, больше половины вычистил, вот тут кусок остался, все, и начнем менять ряды. Ну все, этот ролик будем заканчивать. В следующем ролике уже будем поднимать ряды, менять ряды. Все. Всем пока.